станцию. Изначально там говорили к 9 годам лишения Смысл ее держать? и затем объявили все Это такое пострадавшие, а происходит. это 243 человека, и срок увеличился. Сидеть мошенникам придется 2000. Глотает солнце два серебряных крыла. Милый друг твой не вернется в этот город никогда. И огни усталых улиц станут по тебе пять. Только им печаль в своем сердце не меняет. И зажигай пьяные звезды. Нет без тебя так будет сложно. Ресницы не узнает твой герой, если что-нибудь случится. Опа! Что делает? Куда он помчался? Миш, подойди, дай телефон, да? А у нас видеорегистратор стоял, я могу сделать это, отснять. Миш, вы знаете ее, да? Ладно, садись. Сейчас пишем. Телками приедут, телки на каблуках, мужики матюкаются, ты приглашаешь, ты такой, ох ты, ёб твою мать! Держите, красиво.
красиво. Вот это красота. Ебать, колотить, нахуй. Тормозим, блядь. Нихуя. Тормозим, ребят, фура перевернулась. Рот, сложила малого, сука, под гору. С камерой, с хуямерой стоит, ебаный козел, пугает только людей. Шел бы, блядь, и шел бы, ебаный. Долбоёб. Let's get away from reality. ABC, get away my phone to singing out. Moving the fastest, ABC, you can hear the words of living round your turn. Baby, you're not afraid. Don't believe a word. Выиграть, она все равно Хуй прямо там, едет блядь. нахуй. Да. Хуй там я угадал. Давай уже, проезжай. Ну, Тихо, тихо, тихо. блин, Ёб мой, твою что, мать, ты чё, блядь? Кто зимой по колее-то едет? Ты чё, блядь? Блин, я не все видела. Ну, тут
чё так тяжело? Неужели так раскатали, блядь? Ты, блядь... Меня снесло, блядь. Ага. Приехали, сука, за порошком. Длинных, да. А потом Женя, Женя, Женя. Ебать. Подожди, какой кружок? Вы еще на какой-то кружок по-английски выходите? Все, Маринка, мы в аварию попали. Давай. Ой, давай. Let's get away from reality. Get our remote control to singing out. Moving the fastest to the ABC. You can hear the words of nothing round your turn. Baby, you're not afraid. Don't believe a word. Телками приедут, телки на каблуках, мужики матюкаются, ты приглашаешь, ты такой, ох ты, ёб твою мать. Оперный театр. Красиво. Красиво. Вот это красота. Ебать, колотить нахуй. Тормозим, блядь. Нихуя. Тормозим, ребят, фура перевернулась. Сложила малого, сука, под гору. С камерой, с хуямерой стоит, ебаный козел, пугает только людей. Шел бы, блядь, и шел бы, Долбоёб.
солнце, два серебряных крыла. Милый друг твой не вернется в этот город никогда. И огни усталых улиц станут по тебе пять. Только им печаль в своем сердце не унять. И зажигай пьяные звезды. Нет без тебя так будет сложно. Плывут ресницы, не узнает твой герой, если что-нибудь случится, где Опа! Что делает? Куда он помчался? Миш, подойди, дай телефон, да? А у нас видеорегистратор стоял, я могу сделать это, отснять. Миш, вы знаете ее, да? Ладно, садись. Сейчас пишем. Пиздец.
дистанцию. Изначально контролеры говорили к 9 годам лишения свободы, и затем объявили все пострадавшие, а это 243 человека, и срок увеличился. Сидеть с мошенником придется 2000. Увеличился. Сидеть с мошенником придется 2000. Глотает солнце два серебряных крыла. Милый друг твой не вернется в этот город никогда. И огни усталых улиц станут по тебе пять. Только им печаль в своем сердце не унять. Пьяные звезды, нет без тебя. Так будет сложно. Плывут ресницы, не узнает твой герой, если что-нибудь случится, где... Опа! Что делает? Куда он помчался? Ага. дистанцию. Изначально контролеры говорили к 9 годам лишения свободы, и затем объявили все пострадавшие, а это 243 человека, и срок
с телками приедут, телки на каблуках, мужики матюкаются, ты приглашаешь, ты такой, ох ты, ёб твою мать. Оперный театр. Красиво. Красиво. Вот это красота. Ебать, колотить, нахуй. Тормозим, блядь. Нихуя. Тормозим, ребят, фура перевернулась. Рот, сложила малого, сука, под гору. С камерой, с хуямерой стоит, ебаный козел, пугает только людей. Шел бы, блядь, и шел бы, ебаный. Долбоёб. Let's get away from reality. ABC, get away my phone to the singing out. Moving the faster to the ABC, you can hear the words of nothing round your turn. Baby, you're not too afraid. Don't believe a word. Миш, подойди, дай телефон, да? А у нас видеорегистратор стоял, я могу взять это, отснять. Миш, вы знаете ее, да? Ладно, садись. Сейчас пишем.